Всем привет, ребята! Меня зовут Happy Cake, и сегодня мы проверим, что же будет, если положить пачку от сухариков-чипсов в микроволновку. Поехали! Ну что ж, я уже на кухне. Ладно. Вот такая вот у нас пачка кириешки. Вот. А теперь давайте положим ее в микроволновку на 10 секунд. То есть, так, положил, вот, видно. Ладно. Ставлю на 10 секунд. Сейчас я вам переключу камеру, чтобы было лучше видно. Поехали. Вот я уже переключил камеру. 10 секунд. Погнали. Раз, два. Все. Готово. Нет, не готово. Она еще не... Все. Да, все, готово. Фу, такая вонь стоит. На самом деле. Вот. Такая пачка у нас получилась. Вот даже сзади что-то написано такая няшная. Давайте положим еще в микроволновку ее на оставшиеся 4 секунды. Я надеюсь, что микроволновка не сгорит. Готово. Ну, в принципе, ничего не изменилось. Только запах посильнее стал. Вот. А так ничего не изменилось. Прикольно. Мне нравится. Если тебе понравилось это видео, то поставь лайк, подпишись на канал. Если ты хочешь, чтобы было побольше всяких экспериментов, то пиши в комментарии. Пока. Пи.